Сука, ну, блядь. Ну, кстати, такое уже было. И что делать? Не знаю, она постояла, передумала. А, даже видно на мониторе, что правая светит, типа. Просто он наполовину только освечивает. Она постояла, потом передумала, блядь. Ладно, выключим пока нахуй фары эти. Ой, и ошибка пропала. Вся проблема решена. Включить. Блять, вот, а вы говорите, Тесла хуевая машина. Да хуй бы так починилась любая другая машина, блядь, сука. Теслу можно реально иногда чинить, если она висит путем перезагрузки, как телефон или компьютер, блядь. А BMW, блядь, там пизда, нахуй, блядь, сука.